Доброе утро! Сейчас осень, и многие начинают болеть. У меня Вова там что-то уже плохо начал себя чувствовать, что-то он кашляет, что-то у него насморк начался, но пока в серьезную простуду это не переросло. Поэтому для профилактики я сегодня, вернее вчера вечером нарезала лучок и поставила около кровати. Всю ночь дышала этим воздухом. Я верю в силу лука, то, что он дезинфицирует, убивает микробы, и это хорошая профилактика для того, чтобы не заболеть. На работу я с собой тоже взяла одну головку лука. Я в кассе нахожусь одна, никому не помешаю, если разрежу лучок, если вдруг у кого-то на него аллергия или кто-то не переносит запаха лука. Я к нему вообще нормально отношусь, к этому запаху. Тем более то, что он помогает не заболеть. А сейчас это очень важно, потому что ко мне на работу вчера немного за целый день клиентов пришли, но из них, наверное, треть примерно чихали, сопливили, сморкались у меня в кассе, поэтому я болеть не хочу. Я хочу быть здоровой и буду дышать луком. Я опять на кухне. Вова опять спит в комнате. У нас сейчас с ним графики не совпадают. Он встает на работу к 8 часам, а я иду на работу к 12, соответственно. И ложимся спать мы тоже с ним по-разному. Он ложится пораньше, а я ложусь попозже. Чтобы ему там не мешать, я прихожу на кухню, сижу здесь на табуреточке с ноутбуком. У меня тут сейчас видео монтируется мое. Смотрю телевизор тихонечко, чтобы его не разбудить, чтобы он отдохнул и поспал. Вот. У него сегодня был трудный рабочий день, он 12 часов работал, так что пусть он отдыхает. Я нашла еще одно средство для профилактики от простуды. Я помню, когда я еще работала на другой работе, в другом банке, у нас была очень заботливая руководительница, и в период обострения тоже простудных заболеваний она нам там всегда или давала советы, как не заболеть, или что, в общем, как-то она о нас беспокоилась. И вот я с того времени помню, что она рассказывала про свое средство, как не заболеть. Значит, продается какая-то мазь в аптеке, ее мажешь вот так под носом, и она защищает тебя от микробов болезнетворных. Вот, и я Вове такая тоже говорю: Вов, пойди в аптеку, или там будешь рядом, или, в общем, спроси в аптеке вот такое средство. Я не знаю, как это называется, что это за мазь такая. Вот, он там как смог объяснил продавцу, фармацевту, да. В общем, она дала нам такую штуку. Это не мазь, это называется бальзам «Золотая звезда». Это карандаш для ингаляций. В общем, тут смысл такой, что его нужно там несколько раз в день, 10-15 раз в день вдыхать в 2 ноздри. Но я этим тоже методом пользуюсь, вот так вот. Но самая настоящая звездочка. Пахнет как звездочка. Ощущение в носу как от звездочки. Так что я пока держусь, я не болею, хотя у меня вообще-то раз 15 на дню чихает. Тоже насморк у него. Но я вроде нормально пока огурцом. Так что все методы хороши, лишь бы не заболеть. Кто-нибудь когда-нибудь читал Михаила Веллера? Я читаю. С трудом, но читаю. Мысли здесь интересные, если ты их поймешь. Излагает он как-то вообще непонятно. Я
один абзац могу по несколько раз перечитывать. Замудренно так все он описывает. Не знаю, мне сложно его понять. Но я продолжаю все-таки читать, потому что мне хочется узнать, чем все здесь закончится. Все-таки я хочу понять мысль его, которую он здесь излагает.